Трогать можно. Таков девиз новой экспозиции Краеведческого музея. Все, что боится человеческих рук, надежно спрятано под стекло. Остальное, причем самое интересное, в свободном доступе. Тут и уникальные фотографии, и спецодежда ухтинского геолога прошлого века, а также множество камней. Параллельно идет показ фильма «По голубым дорогам тайги». Кинолента из фондовых собраний местного краеведа, снята в 1959 году. В первую очередь, эта выставка дает как раз представление о подземных богатствах Тиманского кряжа и о его потенциале. Ну и, конечно, она дает представление о том, какими методами исследовались месторождения. Тут представлены как раз несколько методов. Впервые подобная выставка показывает находки не только из Ухты, но и Ненецкого автономного округа, Пермской и Архангельской областей. Об этом говорит и название экспозиции «Геология Тимана», то есть Тиманского кряжа. Но этим эксперименты не заканчиваются. В зале нет привычных портретных фото. Вместо них изображений геологов в момент работы. Все остальное – предметы. Задача выставки – создать у зрителя собирательный образ разведчика недр. Ну, кто творит геологию? Люди, конечно же, геологоразведчики. Вот. Поэтому здесь мы немножко отошли от привычного, и на этой выставке мы показываем в первую очередь виновников торжества, если их так можно назвать, потому что благодаря этим людям открывались уникальные месторождения на Тиманском кряже, то есть мы говорим здесь о Тимане, о Тиманском кряже, и благодаря им Россия стала сверхдержавой, я имею в виду в минерально-сырьевом плане. Один из таких первооткрывателей – Владимир Данилов, кандидат геолого-минералогических наук. На его счету 10 месторождений, где он лично, либо в составе группы презентовал миру новые подземные кладовые. Мужчина посвятил геологии более 50 лет. Профессию выбрал в детстве, когда в родном селе увидел работу московской аэроэкспедиции. Геолог скромничает, говорит, залог успеха – это любить дело, которым занимаешься, и уделять ему все время, порой даже в ущерб семье. В юности приходилось очень много мотаться по полям, по лесам, по буровым. Дважды за границей работал. Еще в советское время, где-то 3,5 года я проработал в Йемене. Ну, это считалось Народно-демократическая республика Йемен. А сейчас, уже в постсоветский период, то есть в 2000-е годы, в Индии работал. Как оказалось, проблем с пониманием иностранных коллег не возникало. Но опять же, этому предшествовало непреодолимое упорство. Было проще, потому что год до того, как меня забросили за границу, я изучал один английский язык 6 дней в неделю, 8 часов в день, 10 месяцев. И вышел в качестве переводчика. В прошлом году Владимир Данилов знакомил молодежь с минералами. На сей раз проводит профориентационные беседы. Помимо информативных слайдов, лектор показывает и особенные минералы. Как Владимир Николаевич признается, редкие камни для него – лучший подарок. Рядом трофеи из личных походов. Тот же самый золотоносный фуксит. Данилов рассказывает, что добыл его на месторождении Чудное. Его видно здесь даже без лупы. Считается, что промышленное содержание золота вот в таких породах 5 грамм на тонну – это уже экономически выгодно разрабатывать. В месторождении Чудное этот показатель в 10 раз выше – 500 грамм на тонну. Но лектор напоминает, геология – это далеко не всегда золото и романтика. Профессия непростая, но сам он в нее беззаветно влюблен. Она помогает познавать жизнь, потому что, в принципе, Земля, то, что геология изучает Землю, это тоже живой организм. Вот теософы говорят, что все, что есть в человеке, можно найти в нашей Земле. Серию праздничных мероприятий ко Дню геолога в Ухте планируют завершить чаепитием. Здесь же, в квартире музея самого знаменитого ухтинского геолога Андрея Кремса. В таком формате поздравят специалистов впервые, а потому встреча пройдет в камерной обстановке. Скажу честно, что у меня, как работника музея квартиры Кремса, есть здесь свой интерес, сугубо практический, потому что мы планируем расширять работу нашего музея. Хотелось бы нам, как музейным работникам, возможно, воспоминания собрать, возможно, фотографии, которых у нас нет. Вообще обсудить работу в будущем, планы у нас есть определенные.
В музее уверены, Ухта является флагманом геологоразведки в нашей республике. Все началось именно здесь, в жемчужине Севера, в 1929 году. Работали тогда профессионалы своего дела, о которых сейчас помнят немногие. Так что в перспективе в музее хотят создать экспозицию, которая расскажет о становлении советской нефтяной геологии на территории нашего региона. Работа предстоит объемная, но благодаря ветеранам, которые лично сотрудничали с Кремсом, все удастся реализовать, уверены специалисты. Мария Кацова, Павел Лагутин, телеканал Юрган, Ухта.